Дмитрий крепко сжимал маленькую ладошку Вани, сердце билось так сильно, что казалось, выскочит из груди. «Папа, давай в этот дом, он такой красивый, с фонариками и тыквами!» — воскликнул 9-летний Ваня, одетый в костюм маленького вампира с искусственными клыками. Дмитрий кивнул, улыбаясь через силу, и подошел к двери двухэтажного дома на Тихой улице в районе Сокольники в Москве. Он постучал 3 раза. Дверь открылась, и на пороге стоял Сергей Волков, его первая любовь которого он не видел 15 лет. Сергей замер с корзиной конфет в руке, глаза расширились от узнавания. «Дима, ты!» Сергей прошептал имя, которое не произносил годы. Дмитрий почувствовал, как мир вокруг рушится. Ваня смотрел на незнакомого дядю с любопытством, а Дмитрий понимал, что сейчас все изменится навсегда. Сергей пригласил их войти, потому что на улице было холодно, а Ваня уже тянулся за сладостями. В гостиной сидела жена Сергея, Анна, красивая женщина лет 35, и их дочь Маша, 8 лет. Анна вежливо улыбнулась, но Дмитрий заметил ее настороженный взгляд. Сергей представил их как старых друзей из университета. Пока Ваня играл с Машей, Дмитрий и Сергей вышли на кухню под предлогом налить воды. «Ты живешь здесь все эти годы?» — спросил Дмитрий, голос дрожал. Сергей кивнул. «Я женился через год после того, как мы расстались, родители заставили, они угрожали, что лишат меня всего». Дмитрий вспомнил тот день, когда Сергей сказал, что все было ошибкой, что он не такой, что нужно жить нормальной жизнью. Тогда в 23 года Дмитрий уехал из общежития с разбитым сердцем и поклялся никогда больше не любить мужчину. Теперь он стоял здесь с сыном, которого вырастил один после неудачного брака по расчету с женщиной, которую никогда не любил. Ваня родился от суррогатной матери. Дмитрий заплатил все деньги, которые накопил, чтобы иметь ребенка и дать ему нормальную жизнь без тайн. Но тайна теперь стояла перед ним во плоти. Сергей смотрел на него с той же нежностью, что и раньше. «У тебя сын красивый», — сказал он. Дмитрий сжал кулаки. «Не смей говорить о моем сыне. Ты бросил меня, а теперь живешь, как ни в чем не бывало». Сергей опустил глаза. «Я каждый день думаю о тебе, Дима». Анна позвала их из гостиной, и момент прервался. Когда они выходили, Ваня спросил: «Папа, а этот дядя твой друг?» Дмитрий ответил: «Да, старый друг», но внутри все кричала ложь. По дороге домой Ваня болтал о конфетах, а Дмитрий думал только об одном: как теперь скрыть правду от сына и от мира, где геи для многих все еще чудовища. На следующий день Сергей позвонил, номер он взял у Вани, когда давал конфеты. «Нам нужно поговорить», — сказал он. Дмитрий согласился, они встретились в кафе на окраине. Сергей рассказал, что брак с Анной давно стал тюрьмой, они спят в разных комнатах уже 3 года. «Я никогда не переставал любить тебя», — признался он. Дмитрий хотел ударить его, но вместо этого заплакал впервые за много лет. Они поговорили до ночи, вспоминая университет, тайные поцелуи в общежитии, планы на будущее, которые разрушила семья Сергея и общество. Но теперь у обоих были дети и ответственность. Дмитрий вернулся домой и увидел, что Ваня рисует 2 мужчин, держащихся за руки. «Кто это?» — спросил он. «Это ты и тот дядя Сергей», — ответил мальчик. Сердце Дмитрия остановилось. «Откуда ты знаешь?» Ваня пожал плечами: «Я слышал, как вы говорили на кухне». «Папа, ты гей». Дмитрий сел на пол и обнял сына крепко. «Да, сынок, я гей, и это моя правда». Ваня заплакал, но не оттолкнул отца. «А мама моя где была?» Дмитрий рассказал все о суррогатной матери, о том, как он хотел нормальную семью для него. Ночь была долгой, а утром раздался звонок от матери Дмитрия, которая жила в другом районе. Она узнала от соседки, что Ваня рассказывал о дяде Сергее. «Это правда?» — спросила она ледяным голосом. Дмитрий не стал лгать. Мать закричала: «Ты позоришь семью, заберу Ваню себе, ты не имеешь права растить ребенка, извращенец». Дмитрий бросил трубку, руки дрожали. Сергей приехал вечером с букетом цветов для Вани. Анна узнала о встрече и устроила скандал, она подозревала давно. Теперь все висело на волоске.
Дмитрий понимал, что выбор предстоит тяжелый: сохранить ложь или принять правду ценой всего. Прошла неделя, а напряжение только росло. Ваня начал задавать вопросы каждый вечер: «Папа, а Сергей придет к нам жить?» Дмитрий не знал, что отвечать. В школе у Вани появились проблемы, одноклассники услышали от его одноклассницы Маши, дочери Сергея, что папа Вани дружит с ее папой слишком близко. Дети дразнили Ваню: сын пидора. Ваня пришел домой с разбитой губой и заплаканными глазами. Дмитрий обнял его и впервые в жизни почувствовал, что не может защитить сына от мира. На следующий день мать Дмитрия явилась с двумя братьями. Они ворвались в квартиру, мать кричала: «Ты разрушишь жизнь Ване, отдай ребенка нам». Братья угрожали избить, если Дмитрий не подпишет бумаги на опеку. Сергей приехал как раз вовремя и встал между ними. «Уходите отсюда, это не ваше дело». Один из братьев толкнул Сергея, тот упал. Ваня закричал: «Перестаньте, это мой папа, и я его люблю таким, какой он есть». Братья отступили, мать плакала, называя сына чудовищем. После их ухода Сергей остался помочь обработать раны Дмитрия. В тишине квартиры Сергей поцеловал его нежно в губы первый раз за 15 лет. Дмитрий оттолкнул, но потом прижал к себе. «Мы не можем так», — сказал он. «У тебя жена, дочь». Сергей ответил: «Я подам на развод. Анна уже знает и ненавидит меня». Они провели ночь, разговаривая о прошлом. Сергей рассказал, как родители заставили его жениться, угрожая рассказать всем о его ориентации в 90-х, это было смертельно опасно. Дмитрий простил, но боль осталась. Утром Ваня увидел их спящих вместе и улыбнулся: «Папа, теперь у меня два папы». Но радость была недолгой. В соцсетях появился пост от анонима с фото Дмитрия и Сергея вместе в кафе, кто-то снял тайком. Подпись: «Геи развращают детей в России». Комментарии полные ненависти. Начались звонки с работы Дмитрия, начальнику сообщили. Его вызвали и сказали либо увольнение по собственному, либо перевод в филиал в Сибирь. Дмитрий отказался уезжать. Сергей тоже потерял клиентов, его фирма по дизайну интерьеров начала терять заказы. Анна подала на развод и требовала, чтобы Сергей не приближался к Маше, пока не пройдет суд. Маша плакала по телефону: «Папа, почему ты любишь дядю Диму, а не маму?» Сергей объяснял как мог. Дмитрий столкнулся с самым тяжелым выбором в жизни: сохранить работу и репутацию ценой любви или бороться и рисковать потерять Ваню. Мать подала в суд на лишение родительских прав, аргументируя, что гомосексуализм опасен для ребенка. Адвокат сказал: шансы 50/50, судьи в России часто консервативны. Ваня сказал отцу: «Папа, если меня заберут, я сбегу к тебе». Дмитрий плакал, но решил бороться. Сергей приехал к ним временно. Они жили как семья, готовили ужин вместе, помогали Ване с уроками. Но ночью Дмитрий мучился сомнениями, а правильно ли это для сына жить в таком мире. Однажды вечером пришел брат Сергея и угрожал, что семья Волковых не позволит позорить фамилию. Сергей выставил его. Ночью они с Дмитрием занимались любовью впервые за годы, но тихо, чтобы не разбудить Ваню. Это был акт любви и отчаяния. Утром суд назначил дату первого заседания через месяц. Давление росло каждый день. Судебное заседание началось в холодном зале районного суда Москвы. Судья, женщина лет 50, смотрела на Дмитрия с презрением. Мать Дмитрия сидела с одной стороны с адвокатом, рассказывая, как сын обманул ее все эти годы, скрывая порок. Сергей сидел рядом с Дмитрием, держа его за руку под столом. Адвокат Дмитрия доказывал, что ориентация не влияет на воспитание, что Ваня здоров психологически и любит отца. Ваня должен был дать показания, но судья решила без него, чтобы не травмировать ребенка. Перерыв. В коридоре Анна подошла к Дмитрию: «Ты разрушил мою семью, шлюха». Сергей встал между ними и сказал: «Анна, это я виноват, я никогда не любил тебя по-настоящему». Анна ударила его по лицу и ушла, плача. Вечером Ваня спросил: «Папа, меня заберут?» Дмитрий пообещал, что нет.
Но ночью ему позвонили из органов опеки, они хотят провести проверку дома. Проверка прошла тяжело, инспекторша задавала вопросы о сексуальной ориентации, о том, как ребенок воспринимает двух мужчин. Ваня ответил честно, что любит обоих пап. Инспекторша ушла с каменным лицом. Сергей потерял контракт на 1 000 000 рублей, клиент отказался работать с извращенцем. Дмитрий взял кредит, чтобы платить адвокату. Их отношения стали напряженными. Сергей обвинял Дмитрия, что тот слишком идеализирует их любовь, а Дмитрий говорил, что Сергей трус, который годами прятался. Однажды они поссорились сильно, Сергей ушел, хлопнув дверью. Ваня увидел и сказал: «Папа, не бросай меня, как Сергей бросил тебя раньше». Дмитрий обнял сына и понял, что не имеет права сдаваться. Сергей вернулся через 2 дня с кольцом. «Давай поженимся, когда развод пройдет». В России это невозможно официально, но хотя бы пообещаем. Дмитрий согласился. Но мать не сдавалась, она наняла частного детектива, который нашел старые фото из университета, где Дмитрий и Сергей целуются. Фото появились в интернете с хэштегами «пропаганда». Начались угрозы в дверь квартиры, подкинули мертвую кошку с запиской «Пидоры, сдохните». Ваня испугался, но сказал: «Я не боюсь с вами». Дмитрий решил переехать в другую квартиру подальше. Переезд был тяжелым. В новой квартире они попытались начать заново, но прошлое не отпускало. Маша перестала отвечать на звонки Сергею. Он поехал к Анне, чтобы поговорить, та обвинила его в предательстве и запретила видеться с дочерью. Сергей вернулся разбитый. Дмитрий утешал его, но внутри росла ревность, а вдруг Сергей вернется к нормальной жизни. Ваня начал ходить к психологу, который помогал ему справляться с буллингом в школе. Психолог сказал Дмитрию: «Ваш сын очень сильный, но ему нужна стабильность». Стабильность казалась недостижимой. Пришел день 2-го заседания суда. На этот раз Ваню вызвали. Мальчик вошел в зал уверенно. Судья спросила: «Любишь ли ты папу?» «Да, очень». «А дядю Сергея?» «Да, он тоже мой папа теперь». Зал замер. Мать Дмитрия закричала: «Это манипуляция ребенком». Судья призвала к порядку. Заседание продолжалось 3 часа. Суд вынес решение через неделю. Опеку оставили за Дмитрием, но с условием регулярных проверок опеки и обязательного посещения психолога. Мать проиграла, но пообещала, что это не конец. Сергей получил развод, Анна забрала дочь и уехала к родителям в Питер, запретив любые контакты. Сергей сломался, он пил 3 дня подряд. Дмитрий нашел его в ванной с бутылкой водки. Они кричали друг на друга. Сергей обвинял, что из-за Дмитрия потерял все. Дмитрий говорил, что Сергей сам выбрал скрывать любовь годы. Ваня услышал ссору и убежал из дома. Они искали его 3 часа, нашли в парке на качелях. Ваня сказал: «Я не хочу, чтобы вы ругались из-за меня». Они обнялись втроем и впервые почувствовали себя семьей. Но радость длилась недолго. В школе устроили родительское собрание, где учительница намекнула, что присутствие Сергея вредно для Вани. Родители других детей начали жаловаться директору. Дмитрия вызвали и предложили перевести Ваню в другую школу. Он отказался. Давление перешло в открытую травлю. Кто-то проколол шины машины Дмитрия, на стекле написали: «Геи вон из России». Сергей предложил уехать в Европу, но Дмитрий отказался: «Это моя страна, мой дом». Они решили бороться вместе. Сергей открыл свой маленький бизнес онлайн-дизайн интерьеров под чужим именем. Дмитрий нашел подработку фриланс. Денег хватало едва. Ваня адаптировался лучше всех, он защищал отца в школе и даже подрался за него. Однажды к Дмитрию приехал старый друг из университета, который тоже оказался геем, но скрытым. Он рассказал, что в России многие живут двойной жизнью, и посоветовал не высовываться. Дмитрий ответил: «Я уже высунулся и не жалею». Но ночью сомневался. Сергей сделал предложение официально в присутствии Вани.
Они обменялись простыми кольцами и пообещали быть вместе, несмотря ни на что. Мать Дмитрия неожиданно позвонила и попросила встречи. Они встретились в кафе, она плакала, сказала, что видела, как Ваня счастлив с ними и что начинает понимать. Но братья не простят. Она попросила прощения, но предупредила, что общество не изменится быстро. Дмитрий простил мать. Это было началом примирения. Однако через месяц случилось самое страшное. Группа неизвестных напала на них, когда они возвращались из кино. 3 мужчин с битами кричали «пидоры». Сергей заслонил Ваню, и Дмитрия получил удар по голове. В больнице врачи сказали сотрясение, но жить будет. Ваня не отходил от кровати отца. Сергей сидел рядом, держа руку. Это стало переломным моментом. После выписки они решили переехать в небольшой город под Москвой, где меньше внимания. Переезд прошел тяжело, но спокойно. В новом месте люди были проще. Ваня пошел в новую школу и впервые не скрывал, что у него 2 папы. Некоторые родители косились, но никто не нападал. Сергей восстановил отношения с Машей по видеозвонкам, Анна постепенно смягчилась. Дмитрий вернулся на старую работу с повышением, начальник неожиданно поддержал его. Жизнь начала налаживаться, но шрамы остались. Год спустя они жили в небольшом доме с садом под Москвой. Ваня вырос, стал подростком, но все еще называл Сергея вторым папой. Сергей и Дмитрий поженились символически в кругу близких друзей. Мать Дмитрия приехала на церемонию и обняла обоих. Но счастье было хрупким. В России приняли новый закон, усиливающий ответственность за пропаганду. Адвокат предупредил, что опека может снова открыть дело. Ваня начал подростковый бунт, он стыдился иногда своих родителей в школе, хотя защищал их. Однажды он крикнул отцу: «Я устал быть сыном геев». Дмитрий был раздавлен. Сергей утешал, но сам страдал от чувства вины, что принес в их жизнь столько боли. Они поговорили с Ваней ночью втроем, и мальчик извинился, сказав, что любит их, но мир жесток. Сергей решил рискнуть и поехал в Питер к бывшей жене, чтобы увидеть Машу. Анна позволила, но предупредила, что если он вернется к старому, то потеряет дочь навсегда. Маша обняла отца и сказала, что скучает. Это дало Сергею силы. Вернувшись, он предложил Дмитрию усыновить Ваню официально, чтобы иметь равные права. Они начали процесс, но столкнулись с бюрократией и предвзятостью чиновников. Один инспектор прямо сказал, что не даст документы педерастам. Дмитрий чуть не ударил его, но сдержался. Они нашли другого юриста и продолжили. В это время мать Сергея умерла, так и не простив сына. На похоронах семья не пустила Дмитрия и Ваню. Сергей вернулся разбитый. Они вместе пережили горе. Ваня сказал, что хочет стать юристом, чтобы защищать такие семьи, как их. Это тронуло обоих. Но давление общества не заканчивалось. В местной газете вышла статья о нетрадиционных семьях с намеком на них. Начались анонимные угрозы снова. Дмитрий решил выступить публично в небольшом интервью для онлайн-издания. Он рассказал их историю без имен. Отклик был смешанный, многие поддержали, но хейтеров было больше. Сергей боялся, но гордился. Их любовь стала крепче через все испытания. Ваня вырос и начал встречаться с девочкой, которая приняла его семью. Это было облегчением. Они праздновали день рождения Вани вместе с Машей, которая приехала впервые. Семья расширялась. Прошло еще 2 года. Ване исполнилось 12, он стал увереннее в себе. Суд окончательно разрешил Сергею официально стать вторым законным родителем Вани после долгой борьбы. Они отметили это тихим ужином дома. Но покой был обманчив. В России общество становилось все консервативнее. Новый директор школы вызвал Дмитрия и сказал, что Ваня слишком открыто говорит о своих отцах, и это смущает других родителей. Ваня отказался молчать.
Он сказал на уроке, что любовь — это любовь, и каждый имеет право на семью. Директор пригрозил отчислением. Дмитрий и Сергей поддержали сына, но понимали риски. Они привели Ваню в онлайн-школу, чтобы избежать конфликтов. Сергей открыл успешный бизнес, Дмитрий вернулся в инженерию с хорошей зарплатой. Они купили дом подальше от города в деревне. Там соседи были добрее. Но прошлое настигло снова. Брат Сергея приехал с требованием, чтобы Сергей отдал свою долю наследства, иначе расскажет всем грязные подробности. Сергей отказался, и брат подал в суд. Суд длился месяц. В зале брат обвинял Сергея в предательстве семьи. Ваня присутствовал и сказал дяде, что семья — это не кровь, а любовь. Судья на этот раз была на их стороне, и брат проиграл. После победы Сергей сказал Дмитрию: «Я, наконец, свободен». Они стояли на крыльце нового дома, смотрели на Ваню, играющего с собакой, которую подарили ему. Дмитрий обнял Сергея и подумал, что все жертвы стоили того. Но ночью он все еще просыпался от кошмаров, вспоминая угрозы и слезы. Ваня вырос и однажды спросил папы: «Вы жалеете о своем выборе?» Оба ответили нет. Жизнь продолжалась с ее борьбой и счастьем. Они научились жить открыто, но осторожно. Мать Дмитрия стала частью семьи, она нянчила Ваню и Машу, когда та приезжала. Анна иногда звонила и даже улыбалась в трубку. Мир не изменился полностью, но их маленький мир стал крепче. Каждый день они платили цену за любовь, но выбирали ее снова и снова. Стоит ли скрывать свою истинную природу ради ребенка, или правда освободить его?